успел поставить палатку. Искал везде неподходящее место. Везде комары здесь. Потому что болото вокруг меня. И журавли шумят тут всякие. Пришлось развести костер. Я только залазить в палатку. Шакал разгавкался. Я хотел его отшагнуть, чтобы он других не призывал своим голосом. Сейчас закончу. Хочу спать, но мне кажется, они не будут давать мне спать. Костер уже потух. Уже не воняет больше. Короче, до завтра.